Она молода и прекрасно пила, и чистой Мадонной осталась, как зеркало речки, спокойной, светла, как сердце мое разревалось. Она беззаботна, как синяя даль, как лебедь уснувший казалась. Кто знает, ведь может, вела и печаль, как сердце мое разревалось. Познай, где свет, поймешь, где тьма. Пускай же все пройдет неспешно, что в мире свято, что в нем грешно, сквозь шар души, сквозь хлад ума. В том краю, где желтая крапива и сухой плетень приютились к вербам сиротливо изби деревьев. Там, в полях, за синей кущей лога, зелени озер, пролегла писечная дорога до сибирских гор. Шир бездомного снова лоном твоим прими. Небо какое теперь, звезды какой? Тысячу церквей подо мной затянул и тянет мир со святым упокой. Шир бездомного снова лоном твоим прими. Небо какое теперь, звезды какой? Тысячу церквей подо мной затяну и тянет мир со святым упокой. За горами, за желтыми тылами протянулась тропа деревьев. Вижу лес и вечерние полимя и обвитый крапивой плетень. Там с утра над церковными глазами голубеет небесный песок и звенит придрожными травами от озер водяной ветерок. Морфей, то утро дай отраду моей мучительной любви. Приди, задуй мою лампаду, мои мечты благослови. Сокрой от памяти унылой разлуки страшный приговор. Пускай увижу милый взор, пускай услышу голос милый. Туча кружева в роще связана, закрутилась пахучий туман. Еду грязной дорогой с вокзала, вдалеке от родимых полян. Туча кружева в роще связана, закрутилась пахучий туман. Еду грязной дорогой с вокзала, вдалеке от родимых полян.
Вода была очень теплая и прозрачная. Каждый камень на дне был отчетливо виден. Ближе к берегу, со дна, поднимались коралли, неподвижно застывшие кусты подводных садов, мелкие рыбки, отливавшие золотом и серебром, шныряли между этими кустами. Вода была очень теплая и прозрачная. Каждый камень на дне был отчетливо виден. Ближе к берегу со дна поднимались коралли, неподвижно застывшие кусты подводных садов, мелкие рыбки, отливавшие золотом и серебром, шныряли между этим кустами. Ты счастье, ты радость прежних лет, весна моей мечты далекой. За годом год все решет темный след, и там, где мне сиял когда-то свет, где гуще мрак, во мраке одиноко, иду, иду, душа опять жива, опять весна одела острова. Мы пили вместе, помню я. Ночь волновалась, скрипка пила. Ты в эти дни пила моя. Ты с каждым часом хорошела. Сквозь тихое журчание струй, сквозь тайну женственной улыбки, кустами просилась поцелуй, просилась в сердцу звуки скрипки. В ночи, когда уснет тревога, и город скроется во мгле, о, сколько музыки у Бога, какие звуки на земле! Как мимолетно тень осенних ранних дней, как хочется сдержать их раннюю тревогу, и этот желтый лист, упавший на дорогу, и этот чистый день, исполненный теней. Затем, что эти тени дня избитки красоты, затем, что эти дни спокойного волнения несут, дарят последним вдохновлениями избиток отлетающие мечты. Жизнь без начала и конца нас всех подстеркает случай. Над нами сумрак неминучий или ясность Божьего лица. Но ты, художник, твердо веруй в начало и концы. Ты знай, где стеркует нас ад и рай. Тебе дано бесстрастной мерой измерить все, что видишь ты. Твой взгляд да будет тверд и ясен. Сотри случайные черты, и ты увидишь, мир прекрасен.
если крикнет рад святая. Кинь ты, Русь, живи в раю. Я скажу, не надо рая, дайте родину мою.